Привет, друзья! Сегодня я расскажу вам о нашем топовом продукте Fertilmen Plus. Fertil Plus это витаминно-минеральный комплекс для улучшения качества спермы. Состав и дозировки комплекса Fertilmen Plus специально разработаны с учетом потребностей мужского организма на этапе улучшения количественного и качественного состава спермы. Сперматогенез или процесс образования спермы это очень сложный и чувствительный биологический процесс. Он происходит в яичках и длится около 75 дней понимания сложности процесса достаточно понять, что в одном миллилитре спермы здорового мужчины находится более 15 миллионов сперматозоидов. И их выработка происходит ежедневно и беспрерывно. Сперматозоиды растут, развиваются и, естественно, требуют для своего роста поступления необходимых витаминов, аминокислот и микроэлементов. Но в определенный период жизни мужчины процесс сперматогенеза может быть нарушен. Стресс, вредные привычки, воспаление, посещение бани и даже ношение тесных брюк. Это тормозит сперматогенез и может полностью его остановить. И в этот период потребность в питательных веществах значительно возрастает. Чтобы восстановить нормальный сперматогенез и увеличить качество спермы, важно убрать влияние негативных факторов на сперматогенез и обеспечить регулярное и целенаправленное поступление необходимых веществ. В нужном количестве. Fertil Man Plus разработанный британскими специалистами витаминно минеральный комплекс, который способствует нормальному развитию сперматозоидов и улучшению качества спермы. Почему именно FertilMan Plus? Первое преимущество это эффективный состав. Состав и дозировка Fertilman Plus специально разработаны для мужчин, которые стремятся улучшить качество спермы. Например, Fertilman Plus – это единственный на рынке Украины комплекс, который содержит два ключевых компонента для сперматогенеза – L-аргинин и L-карнитин в терапевтических дозировках. Многочисленные научные исследования доказали важную роль высоких доз этих компонентов влияя на двигательную активность сперматозоидов, их морфологию и концентрацию. Второе преимущество – это традиционно высокое качество. Комплекс разработан и произведен в Объединенном Королевстве Великобритании в соответствии с высокими стандартами GMP и ISO. И только один компонент мы производим за пределами Великобритании – это L-карнитин. Понимая важность этого компонента для сперматогенеза, мы закупаем его в Швейцарии, что гарантирует его эффективность и чистоту. И третье преимущество это доказательная база. Когда мы заходим на локальный рынок, мы обязательно проводим клиническое исследования в наиболее авторитетных клиниках и репродуктивных центрах страны. В Украине эффективность FertilMen Plus была исследована на базе Медицинского центра лечения бесплодия под руководством доктора медицинских наук профессора Юсько. Результаты исследования показали, что FertilMen Plus после трех месяцев приема способствовал увеличению объема спермы, количество сперматозоидов и их подвижности. Кому рекомендован прием Fertil Man Plus? мужчинам с нарушением в спермограмме с так называемой олигоастенозооспермией для улучшения качества спермы, в комплексной терапии мужского бесплодия и при подготовке к вспомогательным репродуктивным технологиям. Fertilman Plus выпускается в виде таблеток, 120 таблеток в упаковке. И принимать его рекомендуется по 2 таблетки 2 раза в день, во время или сразу после приема пищи. То есть упаковки вам хватит на 1 месяц. Но оптимальная длительность приема Fertilman Plus не менее трех месяцев ведь сперматогенез длится в среднем 75 дней и все это время сперматозоидом важно обеспечить поступление витаминов аминокислот и микроэлементов в необходимых количествах в украине фертилмен плюс представлен с 2015 года и за это время его по достоинству оценили врачи и наши любимые клиенты Заказывайте Fertilment Plus прямо сейчас. Оформить заказ вы можете любым удобным для вас способом. Ждем вас у нас на сайте BabyStartInUA и на наших страницах в социальных сетях. Благодарю за просмотр и до скорых встреч!